Добрый день. Здесь в садоводстве защиты недалеко от Новотоксова специалистами компании «Партия тепла» будет устанавливаться очередной камин. Это металлическая каминная топка стальная. Сегодня только начали. Под топку подготовлен подиум из газобетонных блоков для того, чтобы защитить теплый пол. У нас нет возможности крепления через плитку, поэтому сделана защита для того, чтобы можно было крепиться к основанию. Уже смонтирован термоэлектрический кожух для 4 воздуховодных выхода. Часть воздуховодов идет на первый этаж, и часть пойдет под потолком в остальные помещения. Сделано отверстие в стене, потому что здесь дымоход пойдет через стену и дальше по всей длине фасада здания. Здание высокое, будем строить серьезные веса, потому что не подъехать сюда никаким подъемником, просто грунты такие, что даже трактора тонут. Отверстие пока что закупорены, чтобы не выбивало тепло, здесь доме тепло, несмотря на то, что улица ощутимо прохладно. Завтра планируем начинать уже устанавливать топку, когда подсохнет подиум. В соседнем помещении здесь устанавливаем небольшую печку, мастерская у заказчика. Тоже под нее подготовили подиум, пока еще сохнет. В общем, будем делать дальше, будем дальше рассказывать. Спасибо. Добрый день. Сегодня специалистами компании «Партия тепла» завершен монтаж очередного камина. Как видите, уже процесс запущен. Камин прекрасно работает. Здесь использована стальная топка с боковым открыванием дверцы. Даже при открытой топке никаких выбросов дымовых газов в помещении нет. Абсолютно корректная работа камина. Система регулировки в данной топке очень простая. В отличие от большинства фирм-производителей, которые есть на рынке, в этой топке вся регулировка происходит за счет одной задвижки. Сейчас режим горения максимально интенсивный. Когда мы закрываем задвижку, сразу же видим, как уменьшаются сполохи пламени, то есть интенсивность это сводится к минимуму, таким образом возникает режим тления. То есть экономичность данной топки, пожалуй, максимальная. Здесь весь поддув идет через отверстие над стеклом, поэтому наслоение сажи на стекле практически к нулю стремится. Вокруг топки смонтирован термоизоляционный короб с применением огнестойкого гипсокартона и базальтовых плит огнеупорных. В верхней части короба мы видим 3 воздуховодных патрубка. Каждый этот патрубок оснащен задвижкой, которая позволяет перекрывать эту магистраль основания. В дальнейшем сегодня заказчика будет проведена под потолком система разводки воздушных каналов в удаленные помещения второго этажа, что позволит эффективно направить горячий воздух от топки сразу же в комнаты второго этажа, то есть не дожидаясь его естественного перемещения через лестничные марши и так далее. Здесь дымоход выполнен по фасаду дома, то есть он уходит за топку через стену и поднимается вверх. Высота здесь большая, порядка 12 метров трубы получилось. Тяга хорошая, все отлично работает. Собственно, сегодня не успели закончить печку в мастерской. Тут рядом есть еще одна постройка, в которой стоит небольшая металлическая печка. Не позволила нам погода немножко. Будем заканчивать позже. Камин все уже прекрасно работает, то есть заказчики оценили. Все отлично. Будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Спасибо, обращайтесь в компанию «Партия тепла».